Чел, ну ты же меня знаешь. Сейчас позади. Беру, я вещи забираю, чел, сваливай отсюда. С телками легко. Эй, в чем дело? Качали туда типа желе. Ты вообще трогал когда-нибудь? Это просто... Мне за нарку, что все считают Ви тупыми бандюками. Высаживай кучу бабла. Не верю. Ну же, кто-нибудь. Погнали. Наконец, хоть кто-то отозвался. Как будто тебя никогда не бросали. Видишь, ты вынуждаешь меня быть сволочью, потому что по-нормальному. О чем я и говорю. В жопу это сетевое. Центральная операционная система, говоришь? Цифровая отстойная система. Потому что такого отстоя я еще никогда не видела. Думаете, в моем районе бандюков стало меньше? Хрена с два. Наркоту, ну, как толкали, так и толкают. Понавешали камер по всему городу, и чё? Будешь блевать, постарайся не на меня. Жопа творится. Не стоит портить вечер. Очень мило, что он скучает. Но я просила не звонить. А он все равно звонит. Сказала же, не звони и не пиши мне. Что, плохо? А я бы не отказался от сэндвича. Что самое смешное, никто даже не рыпнулся. Иди проспись. 6 перестрелок было. Боже. Я сейчас... Не поделили. Шляется по улицам. Бедбаг должен справиться. Мне больше не на кого рассчитывать. Если он облажается, моему делу конец. Удачи ему. Сосед, это звучало гордо. Задание не упускать Бедбага из виду. Пропадет связь, пацан запаникует. Этого нам не надо. Эй, кто это сделал? Ненавижу работу.
Эй! Черт, в укрытие! По мне! Подорвись! Блин, в укрытие! Ты готов? Да. Где ты? Я рядом. Иди. Выкинешь что-нибудь, я сразу же нажму кнопку. Но если засекут... Тебе верят. Сам знаешь. Что там у Ирака? Не знаю. Комнаты. В одну Ирак никого не пускает. А ты туда войдешь? Нет, как же? Слушай, на двери стоит защита. Спокойно. Телефон поможет. Войдешь без проблем. Я не стукач. Я не сдаю копам. Окей. Я не коп. Мне сык от начала. Слушай, что говорю, и не рыпайся зря. Я за тобой присмотрю. Ладно, ладно. Окей, иди. Лады. Жесть какая. Да что такое? Мне сык от начала. Слушай, что говорю, и не рыпайся зря. Я за тобой присмотрю. Ладно, ладно. Давай. Ага. Ну чё за хрень? Блин, вот, блин. Спокойно. Сколько тебе? 19 шел. Черт. Совсем пацан. Бабуля говорит, я акселерат. Твою мать! Блин! Ну, давай. Да, Иди какого прямо. черта? Блин, вот, блин. Спокойно. Сколько тебе? 19 шел. Черт. Совсем пацан. Бабуля говорит, я акселерат. Ну чё за хрень? Вперед. Ну да. Твою мать. Блин, вот, блин. Спокойно. Сколько тебе? 19 шел. Черт. Совсем пацан. Бабуля говорит, я акселерат. Какого черта? Ну, давай. Вперед. Да.
что такое? Похоже, у нас проблема. Жесть какая. Ладно, так. Ну да. Давай, давай. Зачем связался с этими уродами? Это ж семья. Ну, я так думал. Семья есть? Да. Дети? Нет. У тебя? Кто ж знает? Блин, не смеши меня. Да. Не стоит, пожалуй. Так, быстрее. Жесть какая. Какого черта? Ну, давай. Да. Ну чё за хрень? В другой раз. Да чё такое? Что такое? Так, быстрее. Твою мать. Блин. Иди прямо. Лады, какого черта? Ладно, так. Дверь видишь? Замок не для красоты висит. Подойди поближе. Войти может только Ирак. Подожди-ка, по камере нужно посмотреть. Компьютер там. А ты зачем все затеял? Ты ж тут чужой. Долгая история. Время у нас есть. Ирак испортил жизнь мне и моей семье. Нужны ответы. А говорил долго. Ты что, мне сюда нельзя? Подожди ты. Такого я не ожидал. Я же говорил, что только Ирак. Тихо. Компьютер там. Холод собачий. Да, для охлаждения. О, черт. Солидное железо. Вот, подойди. Черт. Что? Так, стой там. Стой, еще не все. Вернись. Бах, что за хрень? Все не так, как выглядит. А как это выглядит? По мне, как охрененное предательство. Как ты вообще сюда попал? Послушай, я бы не стал, ты же знаешь.
Уину продался! Нет! Стой, чувак! Иди мне! Не смей врать мне в лицо! Взял тебя в долю и что? Брат, мы же семья, я тут ни при чем! Он заставил! Какого хера? Он все видит! Не убивай меня, брат! Пошел! Живо вниз! Найти, суку! А, блин. Бедбаг. Он же все делал как надо. Ира, он убил собственного брата. И это из-за меня. Данных у меня мало, но, надеюсь, хватит. Выходи, говнюк. Не приближайтесь. Он крут, но мы его найдем. Думает крутой, но мы его найдем. Это... Все, пошли отсюда, он уже свалил. Ну, есть что-нибудь? Скачать получилось частично, но кое-что удалось раскопать. Похоже, на этом компе хранится компромат на всех. Имена папок, например. Коп-шеф, секс-видео, взятка начальству Блюм, сети ОС Бреши. Ирак загробастал себе супероружие. То-то копы не лезут. Небось, поболтал с шефом полиции. Ты видишь, что в этих папках? Пока нет, пытаюсь. Есть папка с именем Мерло? Мерло? Да, есть. Отлично. Я скоро буду. Йо, эта хрень еще пашет? Бедбаг, живой? Давай, быстро уходи. Да уже. Подумал тут, может, помогу тебе чутка, ну, по поводу семьи. Ролик, который мы видели. Ирак спросил про него, типа, что я знаю про Роуз Вашингтон. Роуз Вашингтон? Не знаю, кто это, но на видео она. Ирак сказал духу. Ценная инфа. Спасибо тебе. А то. Ну, так это... Разбежались? Разбежались. Молодца, Бедбаг. Наделал ты шуму, бросив ремонт. Надеюсь, хоть не зря. У Ирака на компе хранится куча компромата. На всех, от политиков до управляющих сети ОС. Про Мерло там тоже есть. А я знал. Я говорил, что все там. Там шифр. Доступа нет, но я узнал кое-что про ролик из Мерло. Женщину звали Роуз Вашингтон. Роуз Вашингтон. Знакомое имя. Сети ОС Баба. Эйден, это же золотая жила. Я отследил IP.
А теперь отпусти мою сестру. Но мы только начали. Для кого-то это видео очень важно. Из-за него напали на меня и на Лену. Поосторожней. Да ладно, ты же тоже хочешь во всем разобраться. Договор был другой. Допустим, шифр говоришь. Значит, дружим дальше. Нет, ты так не поступишь. Поступлю, как захочу. Привет, это я. Ники, как ты там? Тяжело. Хоть меня и не трогают, но... Спаси меня, пожалуйста. Так, там есть еще кто-то? Ничего, справлюсь. Ты, главное, не бойся. Я на подходе. Увидеть бы Джекса. Как он там? Он... ну, держится. Сильный, как мама. Правда, упрямый, как его дядя. Да, есть такое. Всегда стоит на своем. Время вышло. Всем пока. Вполне в духе Дэвида. Эгоист. Что же он задумал? Ладно. Разберемся. Надо закончить с файлами Ирака. Тогда хотя бы будет чем прижать Дэмиана. Все хорошо? Вышло мало. Загрузка прервалась. Черт. Так и знал. Ладно. Но тогда я сам туда пойду. Ты что, спятил? Даже если ты проберешься, бесполезно. Там стоит шифр. А что мне делать? Ники у Дэмиана. Плюнуть на все? Конечно, нет. Я не это имела в виду. Но он хитрит. Да, сначала сам разберусь, что это такое. Дэмиану верить нельзя. Я знаю. Короче, давай решать одну проблему за раз. Ладно? Если я достану данные, расшифруешь? Нет, это слишком сложно. А кто сможет? Допустим, этот... ненормальный... Тобиас. Он работал тут. Окей, с него и начнем. Главное, будь осторожна. Я и так осторожна. Прости. Окей. Окей. Ого. Ух ты. Реймонд Кинни. Это точно он. Он был разработчиком, нанятым для запуска всей сети ОС. Он создал кодировщик. У него должны быть лазейки. Чтоб влезть туда. Кинни круче всех. Это же его комната. Он просто гений. Нет-нет, он легенда. Думаю, легенду найти непросто. Его нет в сети. Вот уже год о нем никто не слышал. Скрывается где-то. Так, в сети можно найти кого угодно. Кинни в том числе. Найдем, где он был в последний раз. Он год как пропал. Замучаемся искать. Есть. Зараза умеет заметать следы. Но в одной точке он часто ошибался. Значит, через нее сможем найти Кинни. В теории. Отправляйся туда, подключишь меня к компу. Поищу еще раз из бункера. И клиент наш.
может быть очень опасен. Опасен? С чего бы это? Он блюмовский стукач. Или кибертеррорист. Разные слухи ходят. Выделился тем, что почти весь Нью-Йорк без света оставил. А, я помню. 2003. Там не только Нью-Йорк, там весь северо-восток. Даже кто-то погиб. 11 человек. Все списали на ошибку софта. Что он хотел этим доказать? Вроде как хотел предупредить всех. Он не доверял людям из Блюм. О возможных жертвах просто не подумал. Вот и залег на дно. От нас ему не скрыться. В той точке сигнал Кинни мелькнул в последний раз. Хакеры часто используют ботов, когда им нужно скрыться. Хороший прием, сам так делаю. Наверное, сигнал прыгает по всему миру. Надеюсь, он не остановится в каком-нибудь Китае или где подальше. Нет, он здесь. Просто маскируется. Он работал на Блю. Что-то мне подсказывает, он не стал бы уходить далеко. Может. Но если он был в Чикаго, почему сидел так тихо? Как-то это на него совершенно не похоже. Вроде он кого-то убил. Такое ему не сошло бы с рук. Вот и не высовывался. Эйден, тут что-то не то. Реймонд Кинни повсюду, на всех бордах. Вообще странно, ты сказала, он год не высовывался. Наверное, кто-то заметил, что я нашла сигнал Кинни. Похоже, нас будут встречать. Ну пусть. Быть начеку. Послали кого-то? Технаря, что ли? Им надо в компах поковыряться. Зря вообще связались. Хоть бы с деньгами не кинули. Но я свое получу. Помойка сраная, блин. Сюда год никто не заглядывал. Быть наготове. Смотри! Гляньте там! Осторожней! Снайпер! Берегись! Вон там! Не тупить! Ищи! Никого, проверю там! Гляди! Черт, кто-то нас засек. Давай быстрее. Что там мне нужно? Подключи меня к компу. Запущу поиск из бункера. Ух ты, прямо олдскул. Вот почему по закону клуб не закрыть. Клара, он в сети. Клара, Есть контакт. Детройт, Пенсакова, Монреаль, Нью-Йорк.
засекли его. В процессе. Бросаю гранату! Всем залезть! Есть. Поуни. Полни? Лучше ничего не придумал, Рэй. Нужно стереть всю инфу. Я должен найти Кенни первым. Черт, уходит. Он знает, где Кенни. Нельзя его упускать. Они найдут Кенни. Нельзя, чтобы... В курсе. Сейчас. Я отключу их. Быстрей. Всем постам. Нам поступают сообщения о погоне. Кто-то угнал грузовик. Требуется патрульные. Всем отрядам. Сканирование завершено. Высылаю координаты. Отправляем один усиленный наряд на поиски. Портану его! Стой, к обочине! Раненый! Верю ему! Тормози! Немедленно! Походу я влип! Давай! На поиски подозреваемого отправлен усиленный патруль. Черт, объект сбежал. Дай мне сигнал всем постам. Кенни мой. Но Полни. Почему именно Полни? Плохие воспоминания. 911, что у вас произошло? Нужны копы! Вы меня слышите? Не вешайте трубку.
Я готов. За дело. С ума сойти, ты нашел Кинни? Я поверить не могу. Пока что нет. Но скоро найду. А вдруг он не согласится? Если он расшифрует файл, выдаст себя. И не борец за правду. Говоришь, там есть компромат на Блю? Да там на кого хочешь найдется. Думаю, бывший сотрудник не сможет устоять. Когда найдешь Кинни, что ты ему предложишь? Ему придется рискнуть. Если займется расшифровкой, его найдут. Придумаю. Не зря он прячется. Да. Он пошел против Блю. Разоблачил их. Сыграем на этом. Будешь угрожать ему? Нет. Но он хочет отомстить. Он ждет возможности. И я ему с этим помогу. Привет, партнер. А мы тут с Никки болтаем. Она чудо. Тронешь ее, шею тебе сверну. Она просто твоя копия. Такая же, нервная. Что тебе нужно? Она спросила, когда ты за ней придешь. Решил узнать. Я нашел того, кто расшифрует файлы. Просвети. Ники Реймонд Кинни, он из создателей CTOS. Он в Поуни, я еду туда. Что ж, неплохо. Только Кинни впутывать не надо. В каком смысле? Код написал он. Он не умеет держать язык за зубами. Как только доберется до файлов, все тут же попадет в новости. И кому тогда все это будет нужно? Никому. Понял меня? Ищи другой способ. По-другому никак. Если хочешь, чтобы я это сделал, не путайся под ногами. Ему нужен этот компромат. Что он задумал? Какой у него план? Лишь бы это не помешало. Главное, Кинни расшифрует. И не спасена. Нужен доступ к сети. Если взломают центр в Поуни, все получится.
войти. Подмогу! Живо! Нам нужны все доступные силы. Объект дал дёру. Пятки так и сверкают. You toss out like fire leaves. I gotta find some better weeds. 4 or 5 meter run around the bend when the government may just surround you again. If dying young won't change your mind, baby, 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 right on down. Круто. Все пашет. Где же ты, Рэй? You think you can go